привет, всем большой-большой привет. Сегодня я решил упасть на музей. Посмотрим, что это получится. Постараемся взять топ-1, хотя бы войти в топ-10. Если что, сори за плохое качество видео. Я начинающий ютубер. Не знаю пока, как регулировать это качество. Что такое. На самом деле, я очень хочу, чтобы меня кто-то заметил и начал смотреть нормально. А тип ходит, есть тип. Фу. На реакции вы это видели. Вот это, я думаю, заслуживает лайка, пацаны. Вот это реально, я думаю, заслуживает лайка. Как я его развалил, блин. Фу, капец, я... У меня сейчас руки дрожат, что капец. Вот это, я думаю, килл заслуживает реально лайка. Вроде бы неплохой килл. Не судите, пожалуйста, строго. Я стараюсь как-никак. А в упоре. Да, у него лучше. Все нормально. Так, винты есть. Можно и поесть. Так, нормально. 2 кило есть. Один из них, конечно же, бот. Кстати, бот с заглушителем я это редко довольно вижу. Еще один узик. Так, здесь пусто. Откуда этот тип взялся? Он вроде бы на улице был. Или он это все время крысил. Я такой рад, что я такой вроде бы неплохой килл сделал. Третий шлем, вот это хорошо. Я всегда думал, что СКС это очень прям плохая тема, но недавно я с нее попробовала нормально поиграть, и реально неплохая вроде бы. Тапать с нее прям хорошо, особенно вблизи. Да, на долях, конечно, не очень. Разброс немного огромный. А где-то в шелтере еще я слышал. Шелтер, либо это вот эти вот кимпы. Аккуратно нужно быть. Прям супер аккуратно. Я ненавижу локацию шелтер. Прям реально ненавижу. Вообще моя самая нелюбимая локация. Там просто столько крыс может здесь сидеть. Да, в общагах тоже, но общаги я почему-то люблю. Ну вот так. Вы меня спросите, почему же я не играю в этот вот режим с Человеком-пауком? Я вам отвечу, потому что меня реально бесит, когда ты играешь на общагах, пушишь школу, а там просто типы на бассейнах с оружием. Ты уже к этому не привык, то что на бассейне есть типы с оружием. А тут просто они тебя закрывают. Реально бесит. Да и не только на школе. На многих локациях есть такое, что Человеки-пауки телепортируются куда-то там, где сложно просто так залезть. О, вижу, по-моему, типа. Да, вижу. Да не, я не затапываю так далеко. Так, у меня здесь... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я вас понял. Там тип на даче есть.
Там один в шелтере где-то. Второй здесь у меня в поле. Он меня по-любому уже видел. Хорошо, хорошо. Все мега хорошо залетело. Летит вроде бы сегодня все. Это ботинок. Так мне бы полутать его, по-моему, там мамка была. Там, по-моему, еще один есть тип. Нужно аккуратно обойти. Либо это тот тип, по которому я только что тапал. Там со СКСки. Я надеюсь, это он. Потому что мне еще не нужны типов. Не, они мне, конечно, нужны, но не сейчас. Восемикс коряк, тупемка. Ё-моё. Что у него зовут? Прям какая-то флумба. Хорошо, да как? Как он меня не закрыл, если он вообще меня видел? Прицелов нету. Ну все, поехали дальше. Не, давайте еще немножко патронов возьмем. Все, вот так, я думаю, будет нормально. Предостаточно. Там баги. Я думаю, можно лучше собрать баги. Да, лучше будет баги, я думаю, чем дача. Мне бы еще жопу на ямку и какой-то компенсатор. Компенсатор, либо пламя-гаститель. Ну, лучше, думаю, компенс. Мне монет. О, 40 монет. Заедем сейчас, закупимся немного. Купим себе что-то. Я пару раз был в этом магазине, я не знаю, что там есть. Я знаю, что там тупамка вроде бы берил по 20 стоит. Этих монет. А. Ну ладно. Авик. Лучше бы авик. Гроза, может, взял грозу. Семерок нету. Можно масхалат взять. Вертикалка есть у меня. Обвесов нету, блин, нормальных. Только вертикалка, узел магии шутить. Может, грозу взять. Но я не думаю, что это хорошая идея. Ну, погоди. Нет. Я думаю, мне не нужно. Не стоит брать. Масхалат лучше возьмем, наверное. Брать, не брать, брать, не брать. Наверное, все-таки возьмем масхалат, да. Вот только где он? Где масхалат? Я грозу взял. Эх, ну ладно. Поиграем с грозой. Патронов нету, ничего нету. Поиграем так, хорошо. Пусть так будет. Каточка вроде бы нормально пошла. Попробуем занять топ-1. Не знаю, где получится это. Попробуем, конечно. Сначала будем шукать сейчас людей. Хочу немножко попахаться еще немного. Вижу. Это тип нет. Это тип нет. Это мотоцикл нет. Я так подумал, что это тип, он вроде бы двигался. Показалось, наверное. Напишите в комментариях, кого бесит реально эти мотоциклы. Всегда думаешь, что это люди. А потом присматриваешься, и это мотоцикл. Ну ладно.
Так, смотрим, смотрим. О, вижу, двойка. Я вроде бы пошел в соло сегодня. Чего? Не дал ни одного раза. Фух, боже, боже. Ну ладно. Как так можно было не попасть? Ё-моё. А я его вижу. Сейчас. В кемпах еще чел. Где-то там. Немножко вверх подъедем. Сюда куда-то. А где? Смотрим. Вот этот хилбокс. Откуда его закрыли? Блин, что делать, что делать? Этого типа уже закрыли. Перезарядимся. Блин, не знаю, что делать. Убивать, не убивать. Ну, погнали. Пробуем, может что-то получится у нас. Мне бы знать, где он. Забайтим хаешку просто. Ладно. Да, куда-то подъедем сейчас. Посмотрим, где этот чел. Да где он? Ладно, типа увидимся в зоне. Не хочу лезть к нему, блин, в кемпы эти. Ой, я его подожду здесь на горке. Так, баги сейчас спрячем. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот так. Так, его здесь будет видно нормально так. Был бы сейчас маскалад, я бы сейчас бы в траву бы лег, и он бы меня не заметил. Так, я же правильно? Да, я правильно смотрю. Он где-то здесь должен быть. Это что такое? Баги. Разукрашенная вроде бы. Ну ладно. Еще здесь могут быть типа починки. Разлетка. А разлетка была вообще не на починке. Че. Да блин, ботинок тупой. Сейчас он мне не нужен был. Хотя халявный килл. Опять же голограф, боже мой. Где? Где? Не увидел на миникарте, блин. Он где-то недалеко. Вообще недалеко. Что делать? Что делать? Что делать? Этот укроп Крейт еще жив. Это хозяин самолета, по-моему.
Никого не видно. А, вижу. Почему-то. Я попала, как всегда, блин. Ты сейчас серьезно вовремя подбежал. Тупой бот, блин. И где я сейчас найду этого типа? Еще там нужно смотреть. Потому что зона уже идет. Где-то уже должен быть здесь. Починки раз, сзади тип 2, хорошо. Где этот топ-куст? Где-то смотреть этого типа, блин. Где этот тип? Блин, странно как-то. А этот когда планирует бежать? Где? Слышу мотоцикл, где он? По-моему, он уже уехал. Сколько? В зону 1300. Капец, сюда ехать. Я офигеваю, зона, ты, конечно, даешь. Сейчас мотоцикл где-то и чё? Это по-любому этот мотоцикл. Это по-любому это тип с кемпов. Были кемпы. Постараемся сейчас убить еще каких-то типов. Сначала нужно в зону. 500 метров еще в зону. 400. Довольно быстро я тогда ехал. Не. Слышал, кто-то стрелял. А где, не знаю. Еще какой-то разбился. От зоны сейчас все откисают. Георгополь или мост. Или этот Папич. Папич, я думаю. Конечно, Папич, блин. Это топ-позиция. Слышу. Где? Не вижу. Где? Не вижу никого. Где-то там. Не знаю. А я full open здесь? Я думаю, значит так чекать. Потому что я здесь full open. Сейчас буду сюда в зону будут ехать. Смогут с легкостью закрыть. Так где этот чел? Он случайно не на вышке? У меня еще до сих пор нет никакого коллиматора, блин. А коллиматор мне уж очень нужен. Если сюда. Вот, все. Смогу теперь чекать. А, еще гора есть. Может. Думаю, сейчас на этой горе будет, типа. Она вроде бы в зоне. Или нет? Зона... 9 человек на такую огромную зону. Я считаю, что это 9 человек. Это очень много для этой зоны. Ой, мало. Наоборот, мало. Это что? А, это развалюха. Нету типов. Еще одного сняли.
Интересно, где именно? Я точно знаю, Георгиполь один тип по-любому. Как минимум один. Никого не видно вообще. Что же делать, что же делать? Вижу. Так, садись. Нет! Почему так? Я же в голову дал. Был бы у меня ВМ. Вроде бы неплохо так получилось вроде. Я в голову дал спокойно. Ну дроп, я думаю, едет. Ой, вот это не повезло, конечно. Упустил просто одного чела, просто так. 6 человек в живых, помимо меня. Ну ладно. 6 киллов есть. Ой, случайно. Так сказать, мисклик. Где типы? Да, я сижу на одном месте, еще и спрашиваю. Ну ладно. Никого не видно. 7 человек. Ну, 6 помимо меня. Капец какой-то. Ладно. Поехали, что здесь сидеть. А то чел даже не... Ой-ой-ой. Пулеметом G3. Нет, машина. С двери. А где именно? Не видно. Там чел, блин. Я думаю, нужно ехать. Откуда? Он прям в упоре, откуда? Все очень плохо. Где он? Фух, есть ног. Есть килл. Коллиматор есть? Пожалуйста. Нету коллиматора. О, МК-24 пойдет. Блин, ну ладно. Ну чё, какой-то странный. Да не, наримас. Я выехать не могу отсюда. Там еще тип с пулеметом. Блин, вот это будет, конечно, сложно. Пулемет, вот это прям хорошая тема. Не думаю, что я смогу. Так, давай вот так сделаем. Вот так, вот так. Нормально. Я думаю, один тип Георгиполь, один тип это гора. Вижу, нет, это развалюха. Или это тип? Развалюха. Уже 3-й или 4-й раз тут смотрю. Так.
Аккуратно, главное. Ой-ой-ой. Что это? Кто это или что это? А по кому? Это, по-моему, тот тип, который на купешке уехал от меня. Еще там где-то один тип есть. Потому что по мне он хорошо так работал. Смоки есть, смоки. Одного зона схавала. Где его бокс? Где его бокс? Блин. Блин. Я не вижу, где его бокс. А вот он. Далеко как-то. Ну, ладно. Нет! Хозяин самолета, нет! Так обидно. Кроп играет. Да, это вот хозяин самолета, ё-моё. Обидно, что капец, топ-3 заняли. Обидно, досадно, ну ладно. Хорошо, спасибо, ребят, за просмотр. Всем удачного дня, всем пока-пока.